начала собираться. Вышла Всем на привет, с улицу вами и села в городское я, такси. Мигель, и получил. За окном машины ничего не было видно. Было... И заново. Секунду. Так, ну все, давайте снова перепроходить. Нужно поскорее найти выход. И вот смотрите. 283. Ну давай. Это интерфейс. Нет. А что за черт? Нужно вернуться обратно в камеру. Мы все ничего не успеем. Цвет, специальный ключ. Надеюсь, он ничего не заметит. Вот. Ну, я только сегодня снова заблокировал. Так, погоди-ка. Рваный мешок. Здесь кто-то был. Потому что было... Как об этом? Ну, вроде все на месте. Вот вы видите? Вы видите? Я это не замечал никогда. Ой, забыл. Походу район будет закрыт. Так. Блин. Ай, ладно. Мы просто тянем время сейчас. Нога! А что за черт? Заново поход проходить надо. Подпишитесь на наш канал. Нет, мне надо теперь... Нужно поскорее найти выход. 283. 283, пожалуйста, быстрее. Мне тут еще капканов не хватало и крыс.
вернуться обратно в камеру. Отлично. Надеюсь, он ничего не заметит. Ух, ребят. Слышали звоночек? От звоночка будет голова болеть. А? Так, Блин, там погоди-ка. ладно, потом перепишу. Здесь что-то было. Нам надо просто интерфейс сохранить. Чё? А мы смогли это все сделать с интерфейса. Пищики. Ну и короче, ребят, надо этого маньяка там, пока что он, когда будет вылавливать, когда уже перестанет. Вот тут дверь закрываем, когда вы нажмите случай. Тяну время, дурак. Дурак, тяну время, какой я дурак. Такой ключ. А спидранить надо. Спидран это называется. Спидран, который делает ютубер под названием Тима Сержант. Фух, все, парень не идет. Шумим. Нет. А что за черт? Так, мы сможем. Блин, я там закрыл. Фу, ладно, закрыл. Фу, ребят, все по спидрану. Надо получить эту бошку. Получил рваную маску. То есть рваный мешок. И вам надо получить все это. А? Ну, рваный Так, мешок вы можете в первой погоди-ка. главе просто быстро за 5 минут с чем-то там пройти. Или за 6 с Здесь чем-то. кто-то И там был? тебе не дают просто, а 5 минут нормально все. Ну, вроде все на месте. Сейчас будем мучиться с лифтом. Давай, быстрей. Топай. Так, это математика. Нет. Ты что там шумишь? Можно не закрывать, потому что он все равно пойдет. А, нет, вот нет. Но если вы... если там вы возьмете это растворитель, когда там он выламывает, тогда вы... Все. Кто это там шумит? Быстрее топай ты. Топальщик. Топальщик. Видите, как быстро он. Надо побороться быстро. Похоже, я здесь не единственная жертва этого Смотрите. психа. Просто открыть все. А ну, живо открывай дверь. Шкафчик. Электрощиток. Обалдеть. Попробую позвать на помощь, если кто-то будет проходить мимо. Ага! Где ты, черт возьми? Ах ты, тварь! Это из-за тебя
смотри на меня, я вообще-то нормальный. Нужно сваливать через канализацию, пока он не Вот вернулся обратно. Если ты тут чуть-чуть ошибся, можешь. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Давай, бегом. Спасибо. Я уже думала, не выберусь отсюда. Спидран. Бежи подальше от этого места. Да! 6! Вот столько надо было проходить, я не знаю. Вот, все, ребят, посмотрите. Вот. А команда Индии разработчиков. Группа ВКонтакте, почта, Инстаграм, продюсер, художник, программист и топси. Привет, если ты меня сейчас смотришь, но я это хотел уже сделать наконец спустя не знаю сколько дней лет грим. Вот, ребят, маска клоуна просто. Ребят, можете тоже вы разблокировать. Ну да, ну, надо было быстро все это. Ну, на 43 секунды надо было все проходить это. Ну, а тут все прошло 5 с чем-то там. 5-10, 5-9. Ну, все, ребят. Кому понравилось это видео спидран такой. Ну, я тоже художник, не же не... Ну, вот, в играх я тоже делал эти всякие штучки. Ну, ладно, всем, кому понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И колокольчик не забывайте. И комментарии супер крутые. Всем пока-пока!